Вы открываете холодильник, а оттуда неприятный запах, нету свежести, чем-то пахнет очень, да, неприятным. Здесь для вас будет решением, которое я нашел на Авито, шарики-поглотители запаха. Они очень легко встраиваются в холодильник, как раз таки все в себя впитывают, абсорбируют и устраняют неприятный запах. Но вот многие пользователи этих шариков используют их по всей кухне, что позволяет поддерживать чистый воздух и аромат. Для заказа я вам сейчас оставлю ссылку в описании. Переходите, пожалуйста, и используйте.